Всем привет! На канале сегодня Mercedes-Benz E-класс в 211 кузове. И такая проблема с плавающих саленблоков, как скрип на неровностях. Думаю, вы представляете. Также такая же бывает причина и признаки у C-класса 203, например. Сейчас продемонстрирую, как это выглядит. Видите, наглядно продемонстрировал, скрип слышен. Для того, чтобы нам временно все это починить, чтобы скрип ушел, а мы за это время, покупая и заказывали другие детали, будем использовать шприц с иглой и обыкновенное моторное масло. Сейчас покажу, в какое место будем шприцевать. Мы сняли колесо, и плавающий саленблок находится. Сейчас попробую показать. Все отодвинуть вот на вилке. Я набрал масло в шприц. Делаем повыше отверстие. Мы прошприцевали 5 мл. Я предлагаю заполнить еще шприц на 5 и пробовать еще влить столько же. Видим, что начало капать через верх. На этом шприцевание завершаем. Ставим колесо. Ну и смотрим результат. Автомобиль поднят на домкрат. Сейчас мы его резко спустим и послушаем, есть ли звук. Я ничего не услышал. Тишина. Вот один из способов временного лечения плавающих саленблоков. Я думаю, что способ имеет право на жизнь, потому что я таким же образом чинил с левой стороны колесо.